Тротуари призначені лише для пішоходів. Рух транспортних засобів на території тротуарів заборонений. Але складається враження, що вночі непомітно для всіх по нашим тротуарам проїжджають танки. Адже вони схожі на небезпечну трасу для раллі. А як ви оцінюєте стан наших тротуарів? Ну, Хоч би піском засипали, чи щебенки якого небудь. Вже зазвольт не треба говорити більше. Ні. Чому? потому что неудобно ходить, спотыкаешься ямы кругом. А были ли у вас ситуации плохие с тротуарами связаны? У меня не было, но знаю, у других были. Нет. А конкретно? Все грязное, все вечно не убрано, везде мусор, бутылки, окурки. Ну, и все, ребенок идет, все собирает, подбирает. А были ли ситуации у вас неприятные, связанные с тротуарами? Ну, зимой, когда их не посыпают песком, очень много раз было. И ребенок падает, и я, соответственно. Естественно, нет. А конкретнее? конкретнее? Взять даже такой участок, как парк, значит, возле вокзала. С каждым годом, если можно посмотреть на него, то по одному ряду становится все уже и уже и уже. Почему-то контроля нет. Желать, как говорится, хотелось бы, чтобы это лучше выглядело, побольше выделялось внимания на, на все это. Все-таки, учитывая правительственную программу насчет детей, то я представляю, как трудно маме. Ходить с коляской по, по этим тротуарам. Я не говорю уже о периферии, хотя бы центр города. Ногу как-то было вывихнуло, но ничего не поделаешь. Как вы считаете, городские власти могли бы что-то предпринять или просто не хотели? Я думаю, что могли. Вполне. Но думаю, что просто мало выделяется времени для этого. Средств, естественно. Конечно, нет. Везде одни выбоины, на каблуках не пройти конечно, плоховато. Хотя бы центр нужно немножко облагородить и привести в порядок, я так думаю. А были ли у вас ситуации неприятные, связанные с тротуаром? Ну, ну, конечно, сколько раз спотыкались и падали. Я зимой несколько раз даже падала. Только не в плохом состоянии. Даже вот с коляской идешь, бедный ребенок аж переворачивается. А были ли неприятные ситуации, связанные с тротуаром? Да, чуть не упал даже скажите, как вы считаете, чья это вина? Ну, коммунальных этих предприятий, которые властей этих. Нет. Почему? Ну, можно ноги сломать, а что, как устраивать. Вот пройдитесь сами, ну, сюда, туда, по городу. Так что можно было более-менее культурно уже сделать. Мы же платим налоги, но за это никто не отвечает. В первую очередь, дорожник виноват, наверное. Во всем-то виноваты мы сами не требуем то, что нам положено. Конечно, нет. Почему? Ну, вы же сами видите, какие, в каком они состоянии находятся. А были ли неприятные ситуации с сразу? Ну, лично со мной не было, но видела, как люди могли споткнуться. И то же самое, когда с колясками люди ездят, тоже как бы... Ну... то же самое деревья, видите, когда корни поднимаются. То все это все, сделать надо, только ним никто не занимается. А как вы считаете, чья это вина? Ну, мэра города или кто за это отвечает, за эти дороги, за те, те же самые тротуары. Они должны этим заниматься. Нет. А конкретно? Ну, спотыкаешься идешь. Потому что дороги ужасные, невыносимые. Особенно у нас вот на, на Комсомольском, между Ленина и Шевченко. Так вообще, там можно и до Кутузова можно ноги сломать. Такие с выбоем дороги. Уже давно никто не делает. А были неприятные ситуации, связанные с припаром? Ну как? Мы же молчим, если бы выступали, то может быть быстрее сделали так. Молчат люди спотыкаются. Да, и машины тоже ездят. Это ну, бьют колеса. Не совсем. Ну, как где. Местами есть более-менее, а местами пояс можно в болото залезть, а можно куда угодно. А как вы считаете, кто в этом виноват? Виноват? Ну, скорее всего, администрация. У нас слишком много ворует. А были ли неприятные ситуации, связанные с тротуарами у вас? Лично? Ну, бывало, было. Там, особенно после дождей. У нас стоит не только и тротуары, там есть целая куча, куда что желательно, чтобы было сделали, но у нас, как обычно, не делают. Когда выбирать за меня, я все сделаю, а к делу времени нету или денег не хватает. Это положили в карман, а вытащить обратно не получается. Вот и все. Более-менее возле парков особенно, где-то в центре нормальный. А остальные? Ну, не очень. Хотелось бы получше, ну не знаю. Что-то там разбито, где-то разбиты, где-то что-то некрасиво. А были ли ситуации неприятно связаны с тротуаром? Ну, по крайней мере, я не знаю, я недолго здесь живу. Не знаю. Ну, например, там, где я живу, это Кишиневская, район Переможного. По линии, которая к лиману как бы тяготеет, там вообще тротуаров как таковых нет. А это трасса, э, магистральная трасса, так же, как и Измаильская. Я, я говорю о улице Кишиневской. Это вообще безопасно до неузнаваемости. Люди просто идут по проезжей части. А, тут есть даже такие, например, на Перемостном, что э, я бы им даже имена присвоил бы. Например, Колдобина имени мэра. Да, Колдобина имени был заместителем мэра там и так далее. Колдобина имени поломанного супинатора, дамы, госпожи, такой-то.